так не пойдет. Что это за страдания вселенские под Новый год? Я поднимаю гусли тяжелые с пола. Я пою не по-русски, но тебе эта музыка в ушки водой бирюзовой зайдет. Мой мальчик без усы, вечный мальчик и муж творожной ватрушки. Я проснусь и дослушаешь. Лепешка, покрытая творогом или вареньем, загнутыми кверху краями, как ночничок мой тускло мерцает, а ночнушка с плеча спадает. Легионы сорванцов звезд ничего не понимают. Я тебя понимаю и сумбурно читаю, не разбив нескольких яиц, целовать не умею. Мой властитель, за утренним чаем тебе потеплею, коленкой под мышку тихонечко грею. Спи, ни о чем не думай, кроме любви. Вот заплатка, на поясницу мне приклей, как никотиновый пластырь. Я бросила курить и двигайся в такт разнообразный. Я всегда позволяю тебе руководить процессом обладания несуразным. Ты так летаешь, как вороны клюют мое темя. Время ни о чем не помнить, кроме пост несносных, томящих и взмывающих вверх. Дай папиросу. Я тебе напишу по-английски, как ты любишь, медвежатина. I see glass displaced the heart under my breast, kicked it out like a dog, and brought it all back swirled in blood. Лающее такое красное сердце. Salacious and sordid sexing, your prick stuck to my stomach, swerving hips, opening legs, moving around. Тихонечко и громко, как последняя скотина. Until an audacious swell below превратит из медведя быка, потом ворона, потом даст пососать костяшки твоего кулака с черными татуировками черными. И слизь варенья на закрытые глаза намажет сладость наслаждения. Хватайся за попу, а потом отпускай с розами, иголками шипов стихотворение. Пришли мне свою фотографию, я хочу фантазировать о тебе с видением. А забыла дописать. My heart was pounding wildly because this time you were as terrifying as him. Really exciting, turning on with indirect touches and bitter sadness. You are my sweet madness.